Здравствуйте, меня зовут Наталья Перязева, и я автор проекта «Сказки у камина». «Сказки у камина» – это проект об интеграции в общеобразовательную систему знаний о старости и старении, а также о вовлечении людей старше 65 лет в волонтерское движение. С одной стороны, мы говорим с детьми о том, как быть старше, о том, как быть старее, о том, что делает, чувствует, может делать и в чем нуждается человек старшего возраста. А с другой стороны, мы говорим с пожилыми людьми о том, как можно применить себя, как можно продолжить быть нужным. Через 2 года, мы уверены, курс «Сказок у камина», который сейчас создается и является онлайн-курсом, а в будущем будет включен в общеобразовательную программу. Мы говорим о том, что знакомиться со старостью надо как можно раньше, для того, чтобы не было страхов перед старостью у всех остальных поколений. Мы очень много вкладываем в образование и развитие наших детей, но практически не говорим с ними, да и с нами самими, о том, что будет после того, как они повзрослеют. Мы принимаем участие в конкурсе для того, чтобы как можно большему числу людей стало известно о том, что именно можно сделать еще для себя, для своего блага, для блага людей рядом с нами. Так называемый «забота рядом», когда наши школьники, наши дети увидят потребности людей вокруг них, в том числе потребности людей пожилого возраста, а люди пожилого возраста увидят возможности, в том числе в своем новом возрасте.